Есть люди, чье появление меняет пространство вокруг, даже если они не произнесли ни слова. Воздух становится плотнее, взгляды невольно тянутся к ним, а разговоры затихают, будто сама комната затаила дыхание. Это не игра, не попытка произвести впечатление. Это естественное излучение той силы, которую Карл Юнг называл аурой. Невидимой энергией души, обретшей целостность. Аура не создается нарочито, не строится на тренингах или социальных техниках. Она просыпается, когда человек перестает бороться с самим собой, когда его свет и тень, сила и уязвимость, гордость и смирение сливаются в единое целое. Большинство из нас привыкло играть роли, говорить громче, чтобы быть услышанными, бояться молчания, как будто тишина стирает наше существование. Мы спешим доказать свою значимость, не понимая, что чем настойчивее пытаемся удержать внимание, тем быстрее оно ускользает. Истинная аура рождается там, где отпадает нужда что-либо доказывать. Она не контролирует внешнее, она исходит из внутреннего равновесия. Когда вы обретаете гармонию с собой, мир сам откликается на ваше присутствие. Сегодня речь не о власти или влиянии, а о той тихой силе, которую ощущают до того, как вы переступаете порог. Аура – не инструмент манипуляции, а язык души, научившийся жить в согласии с собой. Это путь, на котором сила перестает быть тем, что нужно удерживать, и становится естественным излучением покоя. Сделайте вдох. Возможно, именно в этот момент, когда вы ничего не стремитесь доказать, не ищете внимания, не боитесь тишины, ваша аура начинает светиться по-настоящему. Вы когда-нибудь чувствовали, как атмосфера в комнате меняется без слов? Кто-то вошел, и воздух наэлектризовался, тишина стала глубже, а все взгляды повернулись в одну точку. Он не кричит, не смеется, не пытается привлечь внимание. Он просто есть. И вы не понимаете почему, но все пространство словно наклоняется в его сторону. Это и есть аура, невидимое, но ощутимое поле, которое Юнг рассматривал как отражение внутреннего состояния души. В его психологии аура не магия, а результат глубинных процессов психики. Когда человек гармонизирует свое сознательное «я» с отвергнутыми частями бессознательного, когда в нем наступает внутреннее равновесие, энергия перестает рассеиваться. Она собирается, кристаллизуется и становится излучением, которое другие чувствуют, даже не осознавая этого. Представьте двух людей. Один говорит без остановки, стараясь произвести впечатление умом, добротой, успехами. Другой молчит, но его взгляд проникает глубоко, будто он видит сквозь вас. Когда он произносит слово, пространство замирает. Каждое его слово имеет вес. Вы не можете отвести глаз. Что их отличает? Не слова, а степень внутренней интеграции. Первый говорит из эго, жаждущего признания. Второй – из самости, из центра души, где эго, бессознательное и тень примирены. Юнг писал: «Встреча двух личностей подобна контакту химических веществ. Если происходит реакция, оба трансформируются. Так и здесь. Встречая человека с сильной аурой, вы не просто видите его, вы реагируете на него. Ваше тело напрягается, дыхание меняется, ум становится острее. Это происходит потому, что он касается того слоя в вас, который коллективное бессознательное мгновенно узнает. Его присутствие пробуждает дремлющие глубины. Страх, благоговение, тоску или вдохновение. Аура не существует только в нем. Она активируется в вас, как ответ на его энергию. Если присмотреться, сильнее всего она проявляется не у совершенных людей, а у тех, кто прошел через свою тьму и не отвел взгляд. Как свет, проходящий через витраж. Чем больше трещин, тем богаче оттенки. Аура – это энергия, очищенная через осознанные страдания, через принятие своей тени, через преображение страха в спокойствие. Поэтому сильная аура может исходить не только от мастера дзен, но и от человека, пережившего утрату, боль, предательство и сумевшего остаться мягким. Глубинный механизм ауры – объединение психической энергии. В аналитической психологии каждый несет поток либидо, не только сексуальной, как у Фрейда, но универсальной жизненной силы. Когда мы живем в противоречии с собой, между внешним образом и внутренним страхом, энергия рассеивается. Но когда мы начинаем смотреть в лицо своей тени и примиряемся с ней, поток становится цельным,
мощным, но спокойным. Тогда и рождается аура. Юнг называл это процессом индивидуации, путь, на котором человек перестает убегать от своей тени и делает ее частью целого. И чем ближе он к внутренней целостности, тем сильнее воздействует на внешний мир не из воли, а из самой гармонии. Человек, у которого слова, мысли и чувства не совпадают, излучает хаос, и к нему трудно испытывать доверие. Но тот, в ком все направлено в одну сторону, становится источником порядка. А там, где есть порядок, коллективное бессознательное ощущает безопасность. Поэтому люди интуитивно тянутся к таким личностям или замирают в их присутствии. Современная наука частично подтверждает это. Феномен зеркальных нейронов показывает, что, наблюдая за другим, мы непроизвольно резонируем с его состоянием. Спокойствие одного человека способно синхронизировать дыхание, речь и даже сердечный ритм окружающих. Юнг не пользовался языком нейробиологии, но чувствовал то же самое. Человек, чья энергия достигла внутренней гармонии, становится невидимым центром любого пространства, куда входит. Слабая аура – не отсутствие энергии, а энергия, разбитая на осколки. Тревожный, неуверенный, отчаянно ищущий признаний человек тоже излучает силу, но это сила нехватки. В его присутствии чувствуется напряжение, усталость, внутренний шум. Он неплох, просто его энергия сигнализирует о нецелостности. Юнг сказал бы, это неосвещенное бессознательное. Из этого следует, что ауру невозможно подделать. Можно научиться уверенному взгляду, медленной речи, элегантной одежде. Но если внутри буря, она проявится в каждом движении, в каждом взгляде. Аура рождается не из техники, а из чистоты души. Люди чувствуют энергию раньше, чем понимают ее причину. Если сказать просто, механизм ауры – взаимодействие внутренней целостности с внешним миром. Когда вы входите в пространство в состоянии устойчивости, вы больше не растворяетесь в чужих вибрациях. Вы формируете атмосферу. И другие уступают не из страха, а потому, что ощущают в вас то, чего им самим не хватает. Порядок, согласие, мир. В человеческой психологии есть парадокс. Чем больше человек говорит, тем меньше его слышат. А тот, кто молчит, остается в мыслях других еще долго после ухода. Людей притягивает не звук, а пустота, в которой ум начинает воображать, достраивать, искать смысл. Так тишина становится древнейшей формой власти не над другими, а над вниманием. Юнг называл это притяжением бессознательного. Во всяком хаосе есть космос. Во всяком беспорядке – тайный порядок. Когда вы молчите, создаете внутреннее пространство, в которое бессознательное другого стремится войти, чтобы восстановить скрытый порядок, понять, что именно вы не сказали. Это явление в психологии называют проекцией. Люди приписывают вам то, что не признают в себе. Когда вы молчите, они слышат не вас, они слышат себя, отраженных в вашей тишине. Им кажется, будто вы храните тайну, но на самом деле они сталкиваются со своей неведомостью. Обратите внимание, чем предсказуемее человек, тем быстрее теряет интерес окружающих. А тот, кто хранит глубину и не спешит раскрываться, становится магнитом для сознания других. Тайна пробуждает воображение, язык бессознательного, из которого рождаются эмоции, вдохновение, любовь. Поэтому тишина – не отсутствие звука, а зеркало, отражающее неизвестное в каждом. Бывали ли у вас моменты, когда чья-то тишина меняла воздух вокруг? Когда человек ничего не говорил, но все внутри вас будто притихало, подчиняясь его ритму? Если да, вы прикоснулись к силе тишины, в которой исчезают границы между душами. Люди с сильной аурой редко говорят много. Они не объясняются, не оправдываются, не спешат заполнять паузы. Они знают. Истинная энергия не требует слов. Слова принадлежат сознанию, тишина – языку бессознательного. Человек, как напоминал Юнг, руководствуется бессознательным куда больше, чем разумом. Когда вы говорите меньше, позволяете паузе дышать между словами, заставляете других чувствовать, а не просто слушать. Они начинают реагировать не на смысл, а на вибрацию вашего присутствия. В социальной психологии есть понятие силы отложенного ответа.
Молчание в споре выбивает почву из-под ног оппонента. Задержка с реакцией создает ощущение обдуманности и контроля. Невозмутимость воспринимается как сила, но на самом деле вы просто сохраняете энергию, не позволяя ей рассеяться в хаосе слов. Именно это превращает вас в центр орбиты любого взаимодействия. В мире, где каждый стремится быть услышанным, тот, кто умеет быть в паузе, становится магнитом внимания. Юнг считал тишину не социальным приемом, а проявлением зрелого сознания. Тот, кто связан с самостью, центром души, уже не нуждается в том, чтобы что-то доказывать миру. Он понимает. Самый сильный голос – тот, что не произнесен. Это чистота присутствия, в которой энергия говорит вместо слов. Вспомните человека, чья неподвижность заставляла вас замолкнуть. Не потому, что он угрожал, а потому, что его глубина настраивала вас, как камертон настраивает инструмент. Это и есть тишина, имеющая вес. Когда ум спокоен, энергия не рассеивается в речи или движении. Она концентрируется и превращается в поле, которое ощущает все вокруг. Юнг называл это возвратом проекций. Вы забираете назад все, что бессознательно отдавали во внешний мир, и возвращаете себе силу быть целым. Но не всякая тишина несет энергию. Есть тишина страха, когда человек боится говорить. Есть тишина избегания, когда он уходит от конфликта. И есть тишина силы, тишина того, кто превзошел нужду быть понятым. Первые две вызывают тревогу, последняя – уважение. Молчаливый человек не робок, он просто научился слушать внутренний голос, прежде чем обратиться к внешнему миру. На совещании болтливый кажется суетливым, а молчаливый наблюдатель – опасно глубоким. Он не строит стратегий, он чувствует энергетику пространства. Кто боится, кто доказывает, кто ищет признания. И когда он заговорит, слушают все, потому что каждое слово несет вес накопленной тишины. Юнг писал, что истинное исцеление начинается не в момент, когда аналитик говорит, а когда пациент перестает убегать и остается в неподвижности. Тогда бессознательное поднимается на поверхность. Так и в жизни. Тишина – не отсутствие общения, а самая глубокая форма общения между душами. Попробуйте простое упражнение. 5 минут сидеть в тишине, не смотреть в телефон, не заполнять паузу мыслями. Если это трудно, значит, энергия утекает через страх перед самим собой. Но когда вы научитесь быть неподвижными, откроете удивительное. Тишина начинает обладать массой. Вы не говорите, но комната слышит вас. Вы не действуете, но энергия движется вокруг. И в этом глубочайшая сущность ауры. Она не в звуках, которые вы издаете, а в пространстве, которое заставляете других чувствовать. Человек с сильной аурой не заставляет других слышать себя, он заставляет их слышать самих себя.